Если у вас сильный кашель и не помогают лекарства, попробуйте принять лечебное положение против кашля. Лечь так, чтобы грудной отдел слегка прогнулся. Вот в этом положении. В этом положении улучшается кровообращение в грудном отделе позвоночника. И улучшается кровоснабжение и иннервация легких и гортани. Можно даже в таком положении заснуть. Руки расслаблены, слегка собраны в кулачки.